Все мы видим, как нам ездит по ушам и промывает мозги русская пропаганда. Мы, группа неравнодушных граждан, покажем вам правду. Внесем ясность. Вот самая большая группа сепаратистов в сети ВКонтакте. Антимайдан. Почти полмиллиона пользователей. Знакомьтесь. это ее создатель и владелец, Павел Катаев. Но многие его знают, как Украина Анонимус Пикирующий сокол. Кто же родственники этого патриота? Жена Надежда Катаева. Более известная в соцсетях как Вероника Войтенко, Надежда Мировая, даже папа нашего героя принимает участие в раскрутке этой группы. Хотите знать больше? Что ж, давайте разберемся с администраторами этой группы. И кому вы в Россияне. Дмитрий Борисенко. Россия. Даниил Троянов. Кстати, это тот, он самый предлагал владельцу сотрудничества с ФСБ. Дмитрий Беляев, Россия. Сергей Николенко, опять Россия. Сергей Гребенников, опять Россия. Непонятный пользователь, Русский Горизонт. Константин Земляникин и Анна Долинова, Самара, опять-таки Россия. Тамир Зарипов, Казань. Игорь Гагарин, Москва. И пользователь с труднопроизносимым названием. Виз Ален Этенин. Ну и конечно же, куда же без наших друзей из Крым наш. Сергей Зубров. Анна Железняк. Елена Коваленко. Кстати, затесались в администраторы и якобы жители Украины. Анна Михайленко, якобы Харьков, александр веселов тоже вроде бы харьков но это все равно жители россии то сказочки конец а кто слушал думайте сами.